сквозь дней расплывчатых череду, сквозь страх безропотно растущий, сквозь ночь, зовущую ко дну безумия, сквозь час грядущий себя безжалостно сжигать, что будет, уже было, и фениксом из тьмы восстать, чтоб кануть вечности горнило. Пророком быть не тяжек труд, трудней судьбу переменить. Для знающего страшен суд. Я так устала правой быть. Несчастен тот, чья правота синоним горечи и тленья. Он верит в то, что все щита, и не дано ему спасения.